Ребят, всем привет, добро пожаловать на канал. Сегодня будет такое небольшое дополнение к предыдущим роликам, которые были сняты 2 года назад. Я там допустил ряд ошибок, связанных с советами по устранению свиста, писка, дросселей на видеокартах NVIDIA 10 серии и выше. Вы меня в комментариях поправили, спасибо. Ну а сейчас я расскажу про очень быстрый способ решить эту проблему. Поехали. Ну, для начала давайте послушаем, как вообще у нас пищат дроссели. Ребята, вот смотрите, вот у нас GTX и давайте сейчас послушаем. Вот так пищат дроссели. В комментариях все грешили на блок питания XAS 600 Вт. Я вам хочу сказать, что за 2 года я заменил абсолютно все, кроме видеокарты. И сменил 3 блока питания. Первый был XAS, который, кстати, исправно работает, с ним никаких проблем не было. Следующий это был BeQuiet System Power 9, который попался мне бракованный. И третий блок питания это Corsair RM850. И на всех этих блоках питания присутствовал свист дросселей. То есть блок питания тут ни при чем. В комментариях также вы указывали, что писк дросселей отдает в наушники. Сразу хочу сказать, что при появлении писка ничего в наушники отдавать не должно. Он исходить должен только от видеокарты. Если он у вас исходит из каких-то других мест, то дело тут точно не в видюхе. Если у вас посторонний шум в наушниках, когда вы подключаете их компьютеры через джек, то скорее всего у вас неисправен блок питания. У меня было так вот с этим бракованным BeQuiet. Сначала отвалились передние порты, потом появился непонятный фоновый шум в колонках и наушниках. Как вы можете видеть, сейчас у меня в Fortnite показывает 600 FPS, выставлены минимальные настройки, и да, сейчас происходит писк дросселей. Что нужно сделать, чтобы его убрать? Нужно ограничить частоту кадров в настройках. Потому что, сколько вот я тестов проделал, писк появляется именно при значении FPS 300 и выше. До 300 никакого писка не ощущается. Я выставляю 160 кадров в секунду, нажму применить, все, писк у меня пропадает. Какое количество кадров нужно выставить? Все зависит от герцовки вашего монитора. Какую максимальную частоту он поддерживает. То есть, если у вас 60 Гц, выставляете 60-120 и проверяете. Скажу сразу, что нету никакого смысла на 60-герцовом мониторе иметь FPS там больше 144, 200, 300 и так далее. Вы просто не почувствуете эту разницу. Если мне не верите, можете проверить самостоятельно. То есть выставляете вот 60-120 и без ограничений. И сравниваете. Можете написать об этом в комментариях. У меня монитор 144 Гц, поэтому я выставляю где-то чуть больше 160 кадров в секунду. Если я выставлю больше, 180, 200, 240 и без ограничений, абсолютно никакой разницы нету, кроме того, что лишний раз тупо начинает нагружаться видюха. Как это можно заметить? Вот смотрите. Сейчас у нас видеокарта нагружена на 34% при ограничении 160 кадров в секунду. Если я сделаю без ограничений, посмотрите, как возрастает сразу у нее нагрузка. Она уже грузится под 80%. Также начинает быстрее греться. Если я выставлю сейчас 2К разрешение и максимальные настройки, то видеокарта начинает нагружаться на 99%. FPS, естественно, гораздо ниже, температура выше, но писка все равно нету. Сначала я подумал, что это как-то зависит от нагрузки видеокарты. Но ведь сейчас писка-то все равно нет. Значит, все это зависит именно от количества FPS. По моим тестам это 300 FPS и выше. Поэтому, если нету разницы между 160 кадрами в секунду при наличии 144 герцового монитора, зачем лишний раз нагружать видеокарту? Ведь у вас быстрее высохнет термопаста и быстрее видеокарта придет в негодность. Так, давайте я еще раз повторю, что нужно сделать. Если у вас монитор 60 Гц, выставляете 60-120 кадров в секунду. Если у вас монитор 144 Гц, выставляете 160-180 кадров в секунду. Если у вас монитор 240 Гц, ставите 240, и 280, чуть повыше, если, конечно, будет такая настройка. И тогда у вас не будет греться видеокарта, не будет перегружаться, сохранится термопаста, дольше прослужит и не будет писка дросселей. Как я сказал до этого, если вы мне не верите, вы можете самостоятельно это проверить. Если почувствуете разницу, напишите в комментариях, что вы там ощутили. И как дополнение я отправлял, конечно, вопрос в официальную поддержку Gigabyte, где мне ответили, что звук дросселей не влияет на сроки качества службы видеокарты. Это действительно так. Gigabyte посоветовал включить вертикальную синхронизацию. В принципе, ограничение количества кадров это, можно сказать, то же самое. Просто почему-то в моем случае вертикальная синхронизация дает какую-то нестабильную картинку. Поэтому лучше делать это вручную. Надеюсь, я подробно объяснил. Обязательно напишите, пожалуйста, в комментариях, удалось ли вам решить эту проблему. Если видео помогло, поставьте лайк. В любом случае, подпишитесь на канал. Всего доброго, пока.